Здравствуйте, самые лучшие зрители! Меня зовут Полина. Держите меня семеро. Что-то соскучилась я по ярким цветным тряпочкам, лоскутикам. А сейчас и новая порция обрезков подкопилась. Где сможем выкроем детали шириной 7 сантиметров, длиной примерно 10-12 сантиметров. Сошьем их короткими сторонами в длинные ленты. Еще выкроем из вспомогательной ткани полоски с шириной 5 сантиметров. Девочки, вы меня постоянно спрашиваете, где я беру ткани и материалы для рукоделия. Показываю и рассказываю. Интернет-магазин «1 метр ткани». В этот раз заказала репсовую ленту. Ей можно укреплять ручки сумок. Еще обновила запас молний. Когда шью декоративные подушки, очень часто застежку делаю на молнии, в клапан. При пошиве сумок тоже нужны молнии. Еще смотрите, какую прелесть я нашла в разделе «Лоскут на вес». Большой кусок ультрастепа 2 на 2,40. Он шел по уценке, потому что есть небольшой брак. Но нам, мастерам лоскутного шитья, это только в радость. А в этом большом свертке сразу несколько прекрасных тканюшек. Во-первых, я заказала декоративную тесьму с помпонами. Думаю, что даже самая простая декоративная наволочка с такой отделкой будет смотреться стильно и благородно. Нашла два цвета – бежевый и темно-синий. Во-вторых, смотрите, какая прелесть. Бархатная узкая лента. Думаю, что ей можно закрывать швы в лоскутных изделиях. Тогда будет эффект витражей. Вот эта плотная темно-синяя ткань – диагональ. На ней хорошо шить коврики. Конечно же, вы все обратили внимание на эту яркую, красивую бязь с лоскутным узором. Это такая печать на ткани. Кстати, сейчас пэтчворк, лоскутное шитье, входит в моду, и все дизайнеры используют этот рисунок. И я не удержалась, приобрела несколько метров бязи с уже готовым лоскутным узором. Хочу такое постельное белье. Вы все знаете, что лоскутные работы лучше всего получаются из ткани с мелким рисунком. А вот эти две ткани с одинаковым рисунком, но разным фоном, идеально подходят друг к другу. Черный горох на белом фоне и белые цветы на бежевом – это мои девчонки захотели сшить себе наряды на лето. Девушки должны быть красивые. Романтичные силуэты, струящиеся ткани, красивые блузки и юбки. Это так мило и женственно. А вот эта ткань с мелкими цветочками на голубом фоне уже знакома. Чуть раньше был вариант с зеленым и красным фоном. Еще на этом сайте есть медицинская клеенка. И еще сделала запас холстопрошивного полотна. Он всегда нужен для работы. Кстати, для всех моих подписчиков по промокоду Полина действует скидка 5% на весь ассортимент. Подготовим основу. Кусок ткани нужного размера прошьем, соединим иголкой с ниткой с куском холстопрошивного полотна. И маркером прямо по ткани нарисуем вспомогательные линии. Они нам нужны для того, чтобы шить ровно. И именно по ним будем ориентироваться. Во время работы полотно должно лежать ровно на одной плоскости с игольной пластиной. Воспользуемся самодельным приставным столиком. Шить начинаем с уголочка. Закрываем его цветной лоскутной полоской, а сверху полоской отделочной вспомогательной ткани. Обратите внимание, в этом месте полотно идет на расширение, поэтому
Концы синей полоски должны выступать за края заготовки, чтобы при отгибании все было закрыто. Закрепки делаем обязательно. Каждую отшитую полоску отгибаем, расправляем. Конечно, желательно сразу же все прижать горячим утюгом. Ориентируясь на края заготовки, срежем лишнюю ткань. А ткани закрепим декоративной строчкой. Подбираем следующую полоску и пришиваем ее. Потом также отгибаем и закрепляем декоративной строчкой. Таким образом мы сразу же шьем готовое полотно. Его не надо будет потом простегивать и прошивать. При работе шить мы начинаем всегда с одного края. Доходим до конца, переходим на кусочек вспомогательной ткани, отрезаем нитки от уже отшитой детали и продолжаем дальше работать. Конечно, каждая мастерица располагает ткани так, как ей удобней. Я сообразила, что мне удобнее шить, когда работаешь сразу с двумя заготовками. По мере работы лишние ткани сразу же можно отрезать. Заготовки получились не очень большого размера, поэтому работа движется достаточно быстро. Когда вся основа заполнена, заготовку надо тщательно проутюжить, выровнять края и отрезать лишнюю ткань. Получилось у меня 2 прекрасных заготовки. Надо только обработать открытые срезы. В наших ланчматах прямые углы, поэтому обшивать края будем просто прямой полоской ткани. У меня как раз еще остались полоски с шириной 5 сантиметров. Будем работать ими. Край полоски подворачиваем, прикладываем лицом к лицу, к яркой верхней части и прошиваем на швейной машинке. Обратите внимание, как мы обрабатываем угол. Немного, примерно 7 миллиметров, не дошиваем до края. Разворачиваем полотно на игле под углом 45 градусов и делаем 2-3 стежка прямо в угол, к самому краю. Потом возвращаемся к исходной точке. Полностью разворачиваем полотно, подтягиваем и расправляем ткань.
формируем складку и шьем дальше. Делаем то же самое со всеми остальными углами. В результате пришитую бейку очень легко и просто отогнуть на другую сторону. Мы ее дважды подгибаем и прошиваем на швейной машинке. Углы формируются автоматически. Вам надо будет только красиво уложить складочку. Строчку прокладываем по верхней стороне в шов. Она потом закроется наплывающей тканью, и ее не будет видно. А с обратной стороны тоже все красиво и аккуратно. Если вы новичок, то лучше не полениться и прошить сначала все иголкой с ниткой. Этот способ работы описан в советских учебниках по шитью. И получились у меня 2 замечательные салфетки для сервировки стола. Ланчматы. Есть у нас отдельные личности, не будем показывать пальцем, достаточно каждому зрителю посмотреть в зеркало, которые любят пить чай или кофе, сидя у экрана телевизора или компьютера. И уж лучше пусть крошки и следы от горячей кружки остаются на этих ланчматах, чем на мебели. Конечно же, мои самые любимые, самые внимательные зрители помнят, что уже чуть раньше в такой технике мы уже шили и сумочки, большие и маленькие, и небольшой пляжный коврик. А сейчас в комплект еще и ланчматы сочинились. В общем-то, неплохой набор для пикника. Ну что, мои хорошие, идей я вам накидала, вагон и маленькую тележку. Мы частушки вам пропели, хорошо ли, плохо ли, а теперь мы вас попросим, чтобы нам похлопали. Ставьте классы, пишите комментарии, делитесь этим видео в соцсетях. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!